печи горел, синяя мать уже знает. Да ну тебя. Спроси чего-нибудь. Звезды какие. Ночь такая, как шелковая сорочка, обволакивает. Да, обволакивает. А сеном так пахнет, чувствуешь? Трава скучная. Ай, хорошо. Я вспоминаю, мы в детстве сено, то, что вставало, соберем старое. И в компостную кучу забьем. На следующий год достанем запашина на всю деревню. Вот. Дети бегают, смеются, носы зажимают. Соседи из дома не уходят. А мы радуемся. Мелкие бегали. А мне мамка подушку пуховую купила. Приданное готовит. Приданное готовит? Хорошо. А тот время год какой больше любишь? Весну или осень? Осень люблю. Красота, листья осенние. Да, я тоже очень люблю. Осенью, знаешь, старое время, еще с прошлого лета, на улице оттаскивают. Мама говорит, не трожь. Ну, мы брали, конечно. Таскали втихаря. Банку откроешь, она забродившая в нос пьет. Ты морщишься, ложкой черпаешь и ешь его все равно, улыбаешься. А еще с парнями бегали в овраг. Сыро, холодно осенью. А мы листву опавшую соберем, самокрутку набьем и курим сидим. Холодные, промокшие, глаза красные слезятся. Улыбаемся. Ты говори, говори, Ваня. Ты так рассказываешь хорошо. Слушай, Машка, а ты меня чего выбрала? Да когда утром? На рассвете ты мне вместо цветов горячий хлеб с пекарни приносил. Помню. Ой! Окно раскрою, а ты стоишь. Да. Перенес калачи. За 30 километров бежал. Из поселка нес. 4 утра встал. Запыхался, прибежал. Я еще всю неделю потом крошки вытаскивал. Откуда? Ты не знаешь откуда. Слышишь, музыка, далекая музыка. Это поди свадьба Васьки с Тонькой. Да, похоже, разгулялись. Мы в армии с тобой все на вам бежим. Тихо. Слышишь, идет кто-то? Кто? Это не батя твой? Точно. Ой, что-то сердце застучало. Побежали. Побежали.